Я бы выбрал для своего ремонта накладной плинтус. А я бы выбрал теневой плинтус или плинтус скрытого монтажа. Это смотрится намного эстетичнее, чем накладной плинтус. Для ремонта я бы выбрала классические двери с наличниками. А я бы выбрал двери скрытого монтажа Invisible без наличников. Это смотрится современно, стильно и эффектно. Для своего ремонта я бы выбрала обои. Обои имеют место быть, но я бы выбрал декоративную штукатурку. Она более долговечная, износостойкая, и за ней очень легко ухаживать. Для своего ремонта я бы выбрала гипсокартонный потолок. А я бы выбрал натяжной потолок с теневым профилем, а короба под мебель я бы сделал из гипсокартона.